Вчера я нежданно-негаданно думала, что Арлекино просто будет одна, не в совместку, не будет совмещенным, потому что я думала, что она будет я думала, что Арлекино, как всегда, будет одна, потому что она очень-очень сильно перс была в началке. Потом, после кошмара, который в игре навели, ее заметно снизили. Заметно снизили. Я вторую половину не буду показывать, потому что я не знаю, это что за персонаж. И она чем популярна, чем хороша. Но я сторону Арлекино буду показывать, потому что это мой долгожданный персонаж, который я, можно сказать, хотела сделать. Очень хотела и очень-очень сильно добивалась, можно сказать, потому что дело в том, что я слишком не зациклена, а просто некоторые персонажи, которые мне нравятся очень-очень сильно, я могу их просто добиться и просто выбить. А вот этот персонаж мне, к сожалению, не понравился. У нее уже это второй баннер. Совместку. Это уже один раз была она один раз одна. Не совмещена. Это еще в первый раз так совмещена. Вот. Но мне не нравится, как она выглядит, потому что она напоминает внешним Сёгун Райден. Вот. И я ее, скорее всего, не выбью. Разочарую. Вот эту вот даму в голубом и с большими дырками. Вот. Вот ее я не выбью. А вот эту выбью еще как. Постараюсь выбить. А это мне не очень понравилось. Дама с дырками. Это ее ник Кларинда. Я ее так называю. Дама с дырками. Потому что у нее слишком сильно торчат. И это не норма. Сейчас такие люди, которые озабочены слишком много на вот этом контенте. Я не поддерживаю таких. У меня парень был такой. Я его не поддержала и рассталась с ним. Вот. Лучше мне вот этот вот. Более спокойный, более скромный и более мрачный вид. Арлекино. Вот. Скорее всего.